Следующая остановка Еброшино. Осторожно, двери закрываются. The next station is Еброшино. Следующая остановка Курсаковская. Осторожно, двери закрываются. The next station is... Всем привет! С вами Шура Кот. Сейчас на дворе апрель месяц.
4-я неделя карантина на подходе коронавирусного. А мы, наконец-таки, нашли благовидный законный предлог получить пропуска и выбраться из города. Сейчас мы находимся в лесу в Подмосковье. И по пути к своему пункту назначения наслаждаемся природой. И вот я снимаю это видео. Тут снежок идет. Мы рассчитывали весну увидеть. А увидели что-то наподобие начала зимы. Но все равно это здорово. Неизвестно, сколько будет этот карантин продолжаться, неизвестно, сколько мы будем дома сидеть еще. Поэтому мы на полную катушку пользуемся случаем и все по пути снимаем, природе радуемся, гуляем. Вот. И этой прогулочкой я, собственно, планирую поделиться с вами. Вообще, что думать по поводу карантина, я не знаю. Что будет, чего не будет. Как бы мы послушно дома сидим, Дима из дома работает. Эй, пошли. Вот. Я просто сижу и жду, когда все это закончится, потому что я фотограф. Для меня работы нету. Но надо, чтобы с вами происходили всякие утренники. Еще я в этом году планировала в институт поступать, пробовать, вот. И не знаю, будет ли это поступление, и что вообще будет. Может быть, нам всем чипы введут. И чтобы избежать чипирования, нам придется куда-нибудь на природу уезжать и там дикарями в избе жить. Потому что мне, например, перспектива вот быть таким вот винтиком системы не нравится. Не потому что я против системы, а потому что система, она заточена, знаете, под таких вот людей, с которыми у меня ничего общего нету, которые встают поздно, которые любят водку, сериалы там, вот. Если у нас будет какой-то чип, допустим, в голову нам что-то ставят, как в антиутопии Анны Старобинец «Живущие», и там у нас будет реклама, например. И люди будут же радоваться, типа, ура! И я там узнаю первым о скидках в Ашане и бегу туда. А я вообще вот этот вот ментальный мусор, я к нему очень чувствительна. Возможно, это свойство людей с синдромом Аспергера. Но, в общем, мы не подключены к коллективному бессознательному, мы такие одиночки. И вот от всего вот этого коллективного летаргического месива нам плохо. Вот, поэтому, собственно, такая перспектива пугает. А для людей, которые любят выпивать и закусывать, чипы, возможно, и являются какой-то панацеей от их собственных слабостей. Но это я, конечно, уже в какие-то дебри лезу. Наверное, все так вот не будет. Прям жутко. Может быть, нас по какой-то вот финансовой карточке будут как-то всех учитывать или еще что-то, чтобы все у нас там в телефоне было, или вот в этой самой карточке. Какой-то вместо паспорта, например, какая-то пластиковая карточка ID, где там и пол, и возраст, и трудовой стаж, и все вот это вот. Не знаю, наверное, когда-нибудь что-то такое придет. Наверное, когда-то мы все будем жить в пластмассовых каких-то вот домочках микроскопических и все свое свободное время проводить в интернете и там получать удовольствия какие-то, именно стимулировать свой вот этот вот дофаминовый центр. Вот. Наверное, когда-нибудь это будет. Но я очень радуюсь, что я до этого не доживу, что у меня нету детей, потому что во многом я не понимаю человечество. Как-то вот, видимо, не там и не так родилась. А может, что-то просто со мной не в порядке. Может быть, надо выпивать, закусывать, рожать и брать кредиты. И тогда все будет нормально. Сначала все попаникуют, что вот чипы, а потом как скажут, зря мы паниковали, так же лучше, мы теперь о скидочках узнаем, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вот. Я предпочитаю не висеть в интернете летаргически, а напрягаться в реальной жизни, уставать там, набивать синяки, общаться вживую с людьми, а не с холодным электронным монитором. Вот. И хотя, я люблю современные технологии, мне не нравятся многие вещи. А вот сейчас смартфон, сейчас к нему изобрели такую штуку, держалочку. Она похожа на колечко для сосочки, как у младенца. Ему ставят сосочку, он такой... И
уснул, потому что у него нервная система слабая, он отдыхает, перезагружается. И вот и человек взрослый также с работы пришел усталый, взял этот смартфон за вот это вот колечко и присосался к этим своим социальным сетям, к вот этой вот красивой жизни, которую более ушлые особи человеческие показывают нам в инстаграмах там, вот. А я всякий трэш показываю, видите, да? Вот. А что еще сказать-то такого на злобу дня? Ну, не знаю. Поживем, увидим. Может быть, кто говорит про чипы, специально эту панику провоцирует, чтобы потом нам какого-нибудь кандидата подсунуть такого, который будет за все натуральное, за избы, там, за добро, за свет, за зеленые растения, и он нас всех спасет. Ну, вообще... В учебнике биологии такое написано, на Википедии тоже это написано, его пока не стерли. В общем, биологическое значение вирусов – это регуляция численности вида. Вот. И то, что у нас какие-то вирусы злостные будут появляться, это нормально, потому что мы пипец как расплодились. Мы тупо доминируем над всеми живыми видами, над всеми животными. Как Летов в свое время, Егор, сказал, типа, куда вам столько рожать-то, для зверей места не осталось. Вот. А мы должны с ними в симбиозе жить, но у человека ЧСВ такое, что вот он венец творения. И поэтому кто-то обязательно ему какой-нибудь страйк докинет, кто-нибудь ему скажет, что ты охуел, и этим кем-то может стать вирус. Вот подумайте, просто задумайтесь над этой темой, что... Человек венец творения, а какая-то маленькая хуйнюшка, которая в РНК встраивается, такой хаос по всему миру учинила, да, что там в Великобритании уже люди стали бояться вышек сотовой связи и стали их зажигать. Там какие-то еще обыватели трясутся, думают, что их чипируют и сократят их численность, что какие-то олигархи там... будут нами всеми рулить. Вот, люди паникуют, да, вот так вот. Ой. А это все из-за какой-то хуйнюшки, у которой не то что мозга нет, она даже не имеет клеточного строения, потому что вирусы – это внеклеточная жизнь. Для того, чтобы они как-то развивались и множились, им нужна чужая клетка. Вот. И раз такая маленькая хуйнюшка может как-то нас остановить, то... Ну, в общем, человеку стоит быть более скромным, знать свое место, не так сильно мучить природу, как он ее мучает. Ну, хотя бы вот пытаться, и чтобы не плодиться так бездумно, когда вот один жил, выпивал, закусывал, потом не знал, что со своей жизнью делать, оплодотворил самочку, и она тоже вырастила еще одного ребенка, который будет выпивать, закусывать и не знать, что делать со своей жизнью, и поэтому он тоже родит кого-то, кто будет тоже выпивать, закусывать и множить горы мусора на свалках. Я гуляла на свалках, полигонах твердых бытовых отходов. Там, правда, пиздец, такие горы. Можно сказать, что это какой-то прямо инопланетный ландшафт. Ладно, ну мы пойдем пока дальше, куда планировали. Я вам покажу еще много красивой природы. Говорю же, неизвестно, что будет потом, поэтому надо наслаждаться. Поехали.
Короче, продирались мы через завалы деревьев упавших. Вот. И вот там вот у нас вот, значит, дорога, насыпь, но на пути у нас река. Или ручей, как там на карте было сказано. И вот сейчас мы, значит, будем пытаться через Бобровую плотинку пройти. Надеюсь, мы бобрам домик там не разбурим. Надеюсь, они уже проснулись. Так. Опа. Глядите, что я нашла. Не применять без средств индивидуальной защиты у всех игроков в зоне траектории полета. О, значит, тут какие-то вот игруны, стреляльщики тусили. Интересно. Мы находимся на территории заброшенной военной части, топливного хранилища ее. Вот. И сейчас, наверное, будем делать привал, насколько я понимаю. А опасаться здесь нечего, раз тут игруны какие-то стреляльщики тусили. Красиво тогда, когда по лесу вот так вот идешь, и потом в какое-то покинутое местечко попадаешь. Вообще для меня счастье наивысшее.
Далее на нашем пути мы повстречали аж несколько заброшенных пионерских лагерей. Давайте заглянем туда и немножечко там погуляем. Если же быть откровенной по поводу страхов грядущего, меня более всего пугает, наверное, то, что, возможно, не станет ни этих развалин с замшелыми плитами, ни елочек, ни душистого лесного воздуха с его упоительной сырой тишиной. Что человек с дури да с перепугу возьмет да и уверует, будто бы можно укрыться от реальности в пластмассовых стерильных капсулках в обнимку с гаджетами. И вот так вот существовать, не слыша оглушительного рева машин за окном. Но ведь это абсурд. Нельзя сохранить живое, разрушив его среду обитания. Если извлечь из воды рыбу, она проживет очень недолго. Ну и про себя я точно знаю, что тоже задохнусь и умру. Без земли, без елочек, без контакта с природой. Да и не только я, наверное, но, пожалуй, что и всякий. Просто людям лень об этом думать заранее. К сожалению. А вот мы, значит, дошли до соседнего лагеря. Их здесь вообще несколько было. Целый рассадник, можно так сказать. Он более сохранен. А что ты не идешь-то? Вот. И полюбуйтесь, какой здесь терем интересный есть. Когда я была маленькая, я отдыхала в пионерлагере «Елочка» и в пионерлагере «Березка». Но только отдыхала это, конечно, жестоко сказано, потому что я там страдала очень сильно. У меня ничего общего с детьми, которые там находились, не было. Я не хотела дискотеку, я не влюблялась в диджея, я не хотела с шмотками мериться. И вот как-то там вот скучно, весь день эти руки вверх играют, и ты тупо сидишь, глаза вытаращив, и ничего не делаешь, и ни с кем не общаешься. Потому что, непонятно как, непонятно, что у тебя с этими людьми общего. И они тоже не горят желанием. Вот. И в одном лагере я несколько дней выдержала. Там было очень клаустрофобно. Комнатки очень маленькие. Там эти девки целый день одежду меняют и рассказывают, как они диджеи любят. В другом лагере я выдержала неделю. Там что-то среди ночи нас всех будили и куда-то заставляли бежать. Тоже, по-моему, чтобы где-то с пацанами затусить или забухать. Я не знаю, что там. Мне тоже не понравилось. Я там рыдала и требовала, чтобы меня забрали. Вот так вот. Как-то там поется в песне группа «Пионерлагерь», «Пыльная радуга», уютные лесные тюрьмы для детей. Вот. Только у него, опять-таки, это тоже с какой-то такой подростковой романтикой связано. У меня связано с тем, что я тупо сижу, и время непонятно на что зря трачу. Хотя дома у меня книжки, хотя дома у меня там альбомчики для рисования. Дома можно тупо просто какими-то вещами заняться, и никто тебе не скажет: а что ты делаешь, а зачем ты, а что это у тебя такое? Нет, так-то, конечно, идея сама хорошая, пионерлагеря, чтобы дети там в лесу тусили как-то. Но, наверное, для меня самое классное в этом вот нахождении в лагере, это было, когда за окном пошел дождь, и народ вдруг разошелся на тему рассказывания разных страшных историй про то, как в каком-то там лагере маньяк появился, или про то, что там девочка мальчика полюбила, и потом все умерли, с собой покончили, что-то такое вот это вот классно. А когда целый день они просто вот маются,
ты чё, а ты чего, а я вот, и вот ты тоже среди них ходишь, и тебе так тупо, так сонно, так обидно за бесцельно прожитое время. Ну, опять-таки, ко мне какой-то там пацан тоже подошел, говорит, я тебя люблю, давай с тобой гулять и поцелуемся. Я сижу такая, глаза выпучив это, и не понимаю, что он, то ли он меня троллит, то ли для них это естественно так говорить. Я еще думаю, скорее всего, троллит, потому что у меня ноги были волосатые, вряд ли он бы в меня влюбился. В детстве у меня не было денег на то, чтобы себе как-то вот удалить лишнюю растительность. Еще тоже девчонка какая-то меня позвала к себе под одеяло. Я думала, там мы будем с ней лесбиянничать. А оказалось, она просто мне хочет рассказать о том, какие девки ее бесят. Вот, говорит, Наташка, она выебывается. А Танька, она тебя бесит или нет? А то, говорит, меня она бесит, она столько из себя мнит и никогда, говорит, шмотки свои не дает. И вот такое вот. Нет, я, наверное, не хотела лесбияничать, но просто я хотела, чтобы что-то такое интересное такое произошло, живенькое. А там происходили под одеялом сплетни. И, в общем, она мне перечислила всех этих девчонок, которые ее бесят. И мы тупо, как два фуфела, сидим под одеялом. Я молчу, она молчит. Тоже, наверное, ждет, что я расскажу про кого-нибудь, кто меня бесит. А я не знаю, меня все бесит, и она тоже меня бесит. Я домой хочу. Несмотря на то, что вокруг ароматная природа, там шишки. Вот. Такой вот у меня негативный опыт. Я могу коммуницировать с людьми, когда мне есть куда от них уйти. А когда ты вечером приходишь в этот корпус, а там все девки тусить с пацанами собираются, а тебе все это вот неприятно, ты бы хотела уединиться, ну, не знаю. Начинаются конфликты. Вот. Еще помню в тот вечер, когда ужастики рассказывали девчонки. Я пошла в туалет демонстративно куда-то на улицу. Туалет был на улице отдельным таким корпусочком. Вот, и помню, там лес такой шелестел, черный, зловещий. И я прям себе представила, что да, тут вот где-то вот маньяк бродит или какой-то вот дух умершего ребенка. И вот это все мне вот очень-очень нравилось. Короче, я думаю, что у многих интровертов или каких-нибудь еще одиночек есть похожий на мой странный опыт неприятный про пионерлагерь. Ну, меня мама туда заставила, она там чуть ли не шантажом умереть от разрыва сердца мне навязала эту поездку в лагерь. Мне было обидно, что ничего не получилось, но ничего я не могла поделать. Просто как кукла сидеть там, как робот у стеночки и ждать, когда вот эти вот 2 недели закончатся. Это было выше моих сил. Офигеть, да, погода как изменилась. С утра был снег, потом был снега-дождь, потом был град, потом немного солнышка, потом опять снега-дождь, а вот теперь такая нормальная, сухая, позитивная весна, тепло. Можно даже подштанники снять, если жарко. Итак, друзья, я хочу с вами попрощаться, потому что мы дошли до пункта назначения, и наша интересная прогулочка подходит к концу. Дальше уже мы будем заниматься вещами тривиальными, а потом поедем домой, чтобы добросовестно дальше досиживать карантин. Я желаю всем всего хорошего и надеюсь, что вот эта ситуация с коронавирусом и со всякой прочей лажей, она как-то разрешится. И мы снова будем ходить все на природу и заниматься своими делами. И выйдем отсюда из вот этой вот всей лажи без потерь. До новых встреч!